скиньте, точку, до да колеска будет их чекать, И мы прям прямо до колески. Все. Жаев. Жаев. <говорит> <говорит> А головне, що... все, все так. Доброго дня, мій позивний сидий. Це мій був перший випад, вихід. На ньому ми були половиною місяці. Зайшли літом по зеленки. Вийшли, як бачите, зараз. Дякую командуванню. Все, підготовили. Дякую инструкторам, всем всім за працю, за маршрут, мочили пи***вку и будем мочить. Мой позывный логопед, это мой первый выход, надеюсь будут еще выходы. Мочим будем их мочить дальше, все будет Украина. Слава Украине! Героям слава! У мене 11 числа все это місце було полгода вже, я призвав два місяці на учебці, три з половиною місяця вже 93-й бригаді. Ми туди зайшли, там не було ні хрена. Ми міняли 36-ту. Они на наші позиції побили два дні, вони не стали апатися. У мене ж побратима серце, ми добре, що туди дійшли спокійно, що по пути йому не стало хиново, що не прийшлося где-то тормозитися. туда дошли, Наша задача была удержать позицию, не дать Питрам пройти дальше и выйти оттуда живыми. Четвером переночевали по братимам, которые меняли. На следующий день мы начали воду заказывать. В целый день просили воду, потому что скидывали хотя бы изначально по чуть-чуть, по литре воды на двоих. Ну, а потом стабилизировалось, хотя бы по полторучке на двоих уже нормально было. Воду собирали, дождевую пили. Сначала и бывало, что не было из-за что глушили. Даже, даже давай, вода нас спасала. Но у нас таблетки были с собой. Ну, мы опали, сделали точку. Потом заложили трехшасовую, чтобы туда не лезли, потому оттуда начинали штурмовать. Ту точку мы заложили, получается, у нас один ход был через главную дверь. Наши инструкторы нас научили сделать так, чтобы было удобно гасить. Один рожок пятерочный полностью в пика и разнес ему Мозги по всему телу. Эти перелезут, Я у себя дома. Без брони, без нихена. Ты их видишь, где они... Просто, чтобы они чуть ближе, были, можно было бы снимать. Тай у меня ариматор стоит примерно на 200 метров, я бы снимал. Ну, вот да, не грубо говоря, от, меня, от нас 30-400 метров. Мы их видим даже, они полы переходят. Мы нашим заповедаем. И прямо ом наши пилоты. Спасибо им. Не допускают, гасят сразу. Ну, а да, туманная погода, гасят бой бойцы сами. Есть у нас позиция, что там уже до хрена набили их. И ни одна позиция. Они ночью лазят, не боятся ни хрена. Страшно, конечно, первый выход был. Ну, свой страх перебороли, перебороли. Надеемся, следующий выход уже не так страшно будет. Самое страшное было, нас пытались первый раз штурмануть. Наші командування одразу дали, а пілоти гасять прямо в хату. Сказали, куди іменно, щоб і наші не присипало. Сказали, куди саме можна гасити, То наші пілоти молодці прямо в хату то і гасили. Далі їм точно сусіднього учасника нашого. І там пілоти молодчаги Все рознесли, то, що можна було. Там було здання, де можна заховатися, був підвал, ну і там вже хер заховаєшся. Ну, мы их сюда не звали, не сюда листы. С точки вышли нормально. А бы не дали время отдыхать, мы, грубо говоря, полтора суток на привале были. Мы бы двинулись в первый же день, а вышли с точки. Мы бы дошли уже в первый день, бы уже спокойно. Раз были выспаны под речком все. А тут мы э -э, пережидали, побраты мы и напоили, и наормили мы раз бодрячком вышли. За 40 минут мы дошли до точки вала. Вышли до точки, куда нам надо было двигаться. Там сидела Антон, ждал ждунчик. Но мы его чуть-чуть наймали. Мы его обошли с другой стороны. Потому что с нашим Амандованием согласовали. Говорили, чтобы его не трогать, обойти его. Нам дали зеленого обойти. Вчера вышел, связался со своей супругой. Мои не узнали она мне скинула видео на зеленку села села у меня нема уже сейчас держали через командование да голосовыми так да, просили чтобы писали потому что не всегда добивали родные писали молились за нас все чтобы мы все вернулись все нормально пока до дома сейчас доедет можно помыться да помыться постригтись, побрыться уже вот там проходила с ножницами те что в аптечке невозможно было, там до нас спасали влажные салфетки, что можно хотя бы влажными салфетками вам было обмыться. Батя уходит на одного из нас бойца. Ну, голову не стреляли. сделали себе самодельную расческу за хомутов. Ну, могла пехота выживает?